Так, дякую, що з нами залишатися на телеканалі Київ у прямому ефірі. Продовжується програма громадська приймальна. другий блок поради лікаря. Сьогодні п'ятниця, 5 грудня. По статистиці, кожен другий житель нашої планети страждає остеохондрозом. Нині болі в спині, радикуліт, легке уніміння кінцівок, холод в руках або ногах. Усі, усі ці симптоми знайомі не лише більшості літніх людей, але й молодим. Сьогодні нагадаємо, що таке остеохондроз, яка профілактика, як лікуються дані захворювання. Відповіді за У нас у студії дуже рада вітати Костянтина Разумовського, віце-президента Міжнародної академії культури, безпеки, екології та здоров'я, керівник центру екотехнологій здоров'я 223-09-71. Остеохондроз на превеликий жаль. От я там сказала, кожен другий у кожного з нас є в тому чи іншому прояві, як би це не звучало остеохондроз. Там, будь ласка, 223-09-71, Хотілося б вас почути. Костянтина Вені Я рада вас бачити. Добрий день щось мені здається, що все-таки кожен з нас ну, в тій чи іншій мірі, но, але Естехондрос, це знаєте, ну знаєте, він не шкодує жодного з нас. Офіційна статистика 80 90 О, Это раз. во вторых Ми по профілю своєї роботи, то угу. ми працюємо в Академії педнаук, совместно и проводим. А это для дит... с да, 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 и проводим э, вот такие исследования в школах и, э, ну, практически ни одного здорового ребенка мы еще не нашли, стопроцентно здорового. Конечно, есть угу. более э, здоровенькие дети, но проблемы с позвоночником очень очень у многих. То у богатых? Да и это проблема, то есть проблема национальная, потому что остеохондроз, проблемы с позвоночником, они приводят к очень многим тяжелым заболеваниям. То есть это и дыхание, заболевания органов дыхания, заболевания сердечно-сосудистой системы, заболевания органов пищеварения и репродуктивных органов. Все связано с позвоночником, поэтому тема очень серьезная. И хотя заболевания сердечно-сосудистой системы их рассматривают отдельно, но рассматривать нужно все комплексно, все совместно, потому что правда, колись так, кто гиппократ говорил, да, не только а и вице на что хребет это Загале да, полностью. Это да. есть здоровье да, людей, да? Нас идут звони ви вы в эфире? Видите, уже одразу сразу пошел. Алло, здравствуйте. Тут. У меня боль в спине. Я кормящая мама. М -м -м. Алло. Так, так, так. Мы вас чуем, вы. У... Можно ли мне делать МРТ? Мне дали направление на МРТ. Угу. Ну, МРТ, конечно, можно делать. То есть это наиболее такая щадящая процедура диагностическая, то есть рентген намного более вредный, поэтому МРТ направление далее можно сделать. Сейчас делают и УЗИ позвоночника, и в первую очередь, конечно, специалист. То есть он может обследовать, сделать несколько проб, таких, которые тоже подробно могут дать картину о заболеваниях. Но МРТ в период беременности это возможная процедура? Нет, это уже на родила на груду, а, уже Тем да, паче, да, можно, да, да. Тем да, тем более, тем более это уже можно. Да. Да, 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 да. То есть это позволит уточнить заболевание, то есть все возможные проблемы, которые существуют для специалистов, увидеть и своевременно принять меры для того, чтобы ликвидировать эту проблему. Так, ми далі чекаємо двісті на А давайте одразу ми перейдемо і щось цікаве будемо говорити. Бо про стехондроси багато написано, і кілька разів ми скільки да. говорили, що локалізація може бути абсолютно різна. Ми звикли що шиїни. А насправді ну хребет же ж не тільки в шия, да. правда, да. але я хочу, щоб ви одразу тому, що ну є ліки. Леки это зразумело. Что каждый из нас как профилактику может для себя сделать? Да, то есть лечение может быть консервативное ну... и оперативное. Оперативное это когда операции, то есть это самый uh -huh. крайний случай. Хотя уже хирургия достигла больших успехов, то есть операции малоинвазивные, все, но все равно это самый крайний случай. Консервативное лечение это уже и лекарственная, и э, мануальная терапия, mm -hmm. физиотерапия, массажи, э, различные, то есть, ну, массажи это тоже мануальная терапия, рефлексотерапия. Вот это наиболее такой э, вид лечения, который необходимо применять в первую очередь. Это раз. Во вторых, позвоночник начинается с ног. То есть, ну, поэтому, снизу, да, снизу поэтому состояние ступней, вот это в первую очередь. И поэтому, когда ребенок идет в школу, какие-то проблемы, какие-то боли в коленках, в ногах, ну и естественно, уже на первичных обследованиях уже врачи ставят диагнозы определенные, связанные с ортопедией, то ортопедические мероприятия в первую очередь. То есть это, как правило, поможет избежать проблем в дальнейшем. Это раз. Во-вторых, то есть самое главное, то есть все болезни, особенно связанные с костями, это болезни, которые несут на себе генетический фактор, наследственность. Поэтому то есть у нас в центре приходит бабушка, мама и ребенок. У бабушки более или менее, у мамы уже хуже, у ребенка те же самые проблемы, но уже сколиоз, плюс проблема малоподвижный образ жизни, это основная проблема. Поэтому заниматься все должны бабушка, дедушка, мама и ребенок. Для чего? Для того, чтобы у ребенка этого ребенка уже не было таких проблем. Не было наследки в таких наград? Конечно, так? потому что наследственность да, все знают, вроде mm -hmm. бы как, что, но никто не, не делает, чтобы улучшить наследственность. У нас едут звонят, а после того мы все-таки переходим до того, что у нас на столе. Говорите вы в эфире. Алло, добрый день. Добрый день. Меня зовут Андрей, месток Киев. Так. Скажите, пожалуйста, было защемление 5-6 позвонка про друзья. Врач порекомендував басейн ортопедичний матрас подушку. Що ви посоветуєте? і взагалі зарядка утрішня? Що саме робити в такому випадку? Ну, в принципе, это э, такие дежурные рекомендации, они очень э, правильные, но здесь вы уже должны выбирать в зависимости от своего времени, от условий, которые можете себе позволить. То есть бассейн хорошая процедура, но э, дорого, далеко, и иногда после бассейна в зимнее время можно подхватить ту же самую простуду, потому что для костей э, холодная влага. Это очень-очень плохо и очень проблемно. Поэтому какие-то простые упражнения, в первую очередь. То есть, ну, во-первых, различные прогибы. Во-вторых, в первую очередь необходимо утречком встать, потянуться хорошо. Встать спиной к стене и постараться вытянуться, как бы мы растем, и руки вверх, и руками постараться достать сантиметров на 5 выше, чем мы можем. Уже растягивается позвоночник. Наклоны. Самое универсальное упражнение, как я уже говорил на прошлых передачах, это поклон. Поэтому поклониться, достать э, до пола, до э, коленей лбом. То есть это уже очень хорошая профилактика для э, лечения и для профилактики. В разные стороны наклониться. Встать на четвереньках, постоять, то есть поза кошечки и помотать хвостиком. Очень хорошее упражнение, особенно для поясничного отдела. Если хвостик отпадет, то дивы ящур. Если нет, то дивы кошечка. Да. И, конечно, массаж. То есть я сейчас покажу... Давайте Давайте от Я же не знал, что вы такие популярные на сегодня и Зараз будем показывать, вы в эфире, прошу. Добрый день. Добрый день. Ой, я бы очень хотела телезрителям сказать, и всем, как я вылечилась от стерохондроза. У меня в прошлом году, ну, год назад до такой степени болела спина, сидячая работа, угу. мне 59 лет, я не могла на работе, не могла досидеть, принимала обезболивающие таблетки. На спине, на шее гор был. И, в общем, очень плохо. ходила на массажи, но это не очень эффект какой-то оказывала. Я записалась на фитнес. Вы знаете, я год проходила, второй год занимаюсь. Час в день, один час в день. Я забыла, что такое боли. У меня ушел вот этот горб, он рассосался. Вот. И я бы хотела порекомендовать вот всем телезрителям, занимайтесь спортом. Час в день тебе позвольте это и посмотрите, какой будет результат. Дякуємо и підтримуємо вас на тысячу процентов, что сами знаем, что это такое. Дякуємо. Абсолютно верно. Очень, очень, навіть, очень хорошая... не буду споричатися, потому что это абсолютно истина. И знаю сама цена по себе. Тому... Да, очень хорошая рекомендация. Угу. Вот. Но а, а... Те люди, которые могут себе позволить фитнес, у которых есть свободное время, э, но это не, не все люди могут себе позволить. Поэтому мы э, в Центре спортивной медицины и лечебной физкультуры Украины разработали методики, которые связаны с э, такими так, давайте простыми покажу. традициями. Что это у нас такие? Это ну, эко-тренажер эко... Да, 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 да? эко, э, и эко-массажер. То есть он очень простой, но самый простой и самый эффективный в мире тоже самый простой то есть что это такое то есть это вот такой э, вот такая э, цилиндрический mm -hmm. аппарат из дерева то есть натуральный из mm -hmm. э, твердых пород дерева выдерживает большую нагрузку вот mm -hmm. здесь два ролика с одной стороны два с другой стороны вот это промежуточек для того, чтобы мы не могли повредить себе остистый отросток, то есть который идет посередине позвоночника столба. А вот эти вот ролики, как маленькие кулачки, они массируют мышцы по обе стороны позвоночного столба. Этот эко-массажер называется... Атлант. Угу. У нас два основных э -э, эко тренажера, эко массажера. Один Крестец, он большой, я его сюда не принес. Это в основном для лечения, тоже самая простая, самая эффективная методика в мире для профилактики и лечения заболеваний позвоночника. А это э -э, эко массажер Атлант. Ну как им Атлант <тан> называется <тан> самый высокий позвонок. А целосу, Верхний, да. Нас на атлант, котором, псих, на да? котором, да, держится mm -hmm. э, наш череп, голова, mm -hmm. вот. И э, проблема, э, если от, э, проблема в этом месте в позвоночнике остеохондроз, значит могут как раз и онемение рук, онемение пальцев, головные боли, мигрени. Плохая память, повышение давления. Что для этого нужно? В основном образ жизни малоподвижный, сидим или за рулем в автомобиле, или за, ру... за рулем компьютера, если так можно сказать. То есть мы берем вот такой аппаратик, он очень простой, вот. И Атлант находится как раз основание позвоночника, и плавненько можем вот так вот прокатывать по всей поверхности, по задней, по боковой поверхности шеи. Можно, используя ось позвоночника, вот таким образом вращать и прокатывать. Можно ниже прокатывать и боковую, и слегка давить головой, то есть это уже изометрическая такая гимнастика, после которой мышцы вот этого места расслабляются и становятся эластичными. Если видно сейчас на экране, то это место уже должно покраснеть. Оно уже почерпнуло. Да, потому что здесь ага. идет нормальное кровообращение, и у ага. кого головные боли, повышенное давление, нормализуется как раз это все. Так, едь звенок, говорите, а потом вообще ага. покажете, что можно работать. Говорить. Скажите, пожалуйста, я в санатории делала в Трускавце подводную вытяжку хребта. Чи це добре від остеохондрозу, до і чи взагалі це добре? А вам, як ви себе після того почували, добре? Да. Да? Конечно, Дякую. то есть вытяжение позвоночника это э, основная процедура, которая необходима для того, чтобы восстановить его функции. Подводная вытяжка, особенно в специализированных учреждениях, особенно в трусковце, очень позитивно. То есть там вы сразу выходите из процедурного зала к себе в номер, то есть вы не переохлаждаетесь, даже если зимой, вы находитесь под наблюдением врача, поэтому все процедуры высокоэффективны и, несомненно, полезно. Так, Плюс покажите, у нас что еще можно работать, у нас Этим еще же делать. массажерчиком можно массировать себе поясничку. То есть, Самому? Конечно. Да? То есть вот так мы взяли, обычно у человека, у которого проблема в поясничном отделе, бывает, что наклонился, даже машину открывает. Раз, заклинило и не может подняться. Ну, это образно выражаясь. Вот таким образом взяли как кулачками, продавили себе немножечко назад, Отклонились, чтобы расслабить, продавливаем, прокатываем, пояснить. Там же да. что, боже жми, все, же зупиняйтеся. Да. не не все, начиpайте не ничего все доброе, да. ну ж прямо эфир ничего страшного, Нет. просто выныщи получили. Начали... Все, не я я показать, да, и ягодицы, то есть седалищный нерв мы можем себе хорошо эффективно промассировать ну, и область грудного отдела. То есть вот эти вот простые упражнения вот такой а, палочкой легко сделать, и на это уходит всего 1-2 минуты. А, то тут не треба там, извините, по полчаса стоять не, и кататься? Нет, зачем? 1-2 а. минуты, то есть вы размяли, то есть эффективность массажа, самомассажа по сравнению с упражнениями, один к 10, то есть 10 минут упражнений или одна минута массажа или самомассажа плюс упражнения можно делать этими же палочками коротенькие они mm -hmm. вращать кистями oh, потому certainly. что да если mm -hmm. э, у людей они имели пальцы они имели конечности то нам нужно такими же mm -hmm. такие же упражнения делать лучше какое-то отягощение это раз во вторых можно на него лечь та зона, которая болезненна, и полежать. То есть полежать, как на массажере. и То есть люди лежат на мячиках, на бутылках, на пустых пластмассовых. На этом тренажерчике полежать гораздо более эффективно, и идет глубокое продавливание надкосницы. А это самая лучшая профилактика остеопороза, потому что здесь не только кожа, не только мышцы и связки, но и надкосница массируется. Так, будет звонить, вы в эфире. Алло, здравствуйте. Добрый день. А скажите, пожалуйста, хотелось бы узнать вас без Киевмина и мастуры кольчатые, такие колючки, колючки. Тактики без, Это... на... без нас, без ничего будут вот, да. рекламные блок. Это методики, Давай. которые используются в медицине. Каждая выполняет свою функцию для растягивания и э, пользоваться ими можно только по рекомендации врача. То есть врач рекомендует, врач показывает, рассказывает, потому что отдельные упражнения они могут быть вредны для здоровья, и поэтому лучше, чтобы врач на месте показал, рассказал, особенно на наклонных досках, потому что э, есть пожилые люди, которые не всегда могут выполнить все упражнения, не хватает э, силы, чтобы удержаться пальцами, поэтому здесь должен врач-специалист обязательно показать. Точно э, это же касается и ипликаторов. Э, то есть аппликаторы uh -huh. могут быть деревянные, то есть вот здесь вот то же самое, как деревянное. То есть дерево это самый э, полезный, самый эффективный для э, человеческого э, тела э, uh -huh. материал. Да. Металлические они более активные, поэтому здесь нужно уже проконсультироваться. Пластмассовые тоже они активные, остренькие. Они хорошо воздействуют на поверхность кожи, приток крови и происходит такой эффект болевого обмана. То есть мы как бы привыкаем к вот этому болевому ощущению и болезненные ощущения очень хорошо ликвидируются, вот, а деревянное хорошо для того, чтобы глубоко продавить то же самое и спину и руки и ноги и суставчики и это все делается за короткое время, то есть Одна-две минуты. Да-да. И эти методики они дополняют любую фитнес-тренировку, любую медицинскую методику, которая помогает справиться с проблемами остеохондроза и других заболеваний позвоночника. Потому что остеохондроз и грыжи межпозвоночного диска, они имеют э, схожие симптомы. Поэтому только врач, только исследование ну, может это да. все дифференцировать, Если грыжи, то, возможно, этого не можешь делать? Так. Можно, но да. это уже специально, должен врач советовать. Да. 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 То есть везде, везде необходима консультация специалиста. То тут майе будете пытание обережным, правда? Если у остеохондроз, да. то можно без проблем рубить. Конечно. Это, что да, потому что это? потому что ну самомассаж, он э, основывается на своих ощущениях. Никто себя больно не сделает. И если у вас грыжа, если вы чувствуете, что там больно, вы себе, ну никак, вы не сможете себе просто это сделать. Если кто то будет делать, тогда он же не знає ваших ні, ну тогда треба можно. контролювати да, тут. Да, якраз ви да, правильно да. сказали, що да. поняття відчуття болю, коли сам відчуваєш, тоді ти можеш зупинитися або ну зменшити, скажімо, так, навантаження да, або силу. Да, абсолютно верно. Так, 223 71 Якщо зараз буде дзвінок, ми будемо готові вас е, послухати. Але от те, що маленький, нас да, ви зазначили дерев'яний, ну такі масажерчик. в принципі він же може використовуватися і для дітей, і для кого хочеш, Конечно. правда? Звісно, дітки дуже хорошо приймають угу. дерево для них, ну це як е, ігрушка, тому вони відносяться к великим угу. інтересом. И, то есть это хорошая процедура, потому что вот этим массажерчиком можно тонизировать, активизировать все тело за 2-3 минуты. То есть все тело, как мочалкой прошел, суставчики везде, и все. И вы уже готовы к рабочему дню, если не хватает, допустим, времени-полчаса на какую-то физическую нагрузку, то это очень хорошо и полезно. Скажіть, ну, традиційно медицина стверджує, що насправді остеохондроз вилікувати не можна, ну практично. Можна зняти там симптоми, Симптоми, больові відчуття. А як ви вважаєте, можна вилікувати остеохондроз, Якщо правильно цим займатися, питанням, докладати зусиль, не лінуватися? Ну, в принципі, здесь є і велика доля правди, тому що многі болезни, Сложно вылечить до конца, но самостоятельно, когда мы прикладываем свои усилия, то мы, во-первых, можем ликвидировать вот все эти симптомы, выработать свой какой-то режим жизни. Это раз. Во-вторых, это все передается по наследству. Лекарственная терапия и профилактика на наследственность в основном действуют негативно лекарственное, сильно действующее лекарство. А вот э, натуральное лекарство, там травяные лекарства, мероприятия различные, физиотерапевтические, врачебные, они позитивно действуют на генетику. Mm -hmm. То есть если человек прикладывает свои интеллектуальные какие-то э, усилия, то есть он выбирает для себя там режим жизни, здоровье и волевое усилие, то есть он начинает... это изменять, то тобто режим жизни, режим питання, режим фізичної нагрузки це передається все дітям. Так, вам сьогодні дуже дякую. Такий блок і медичний, і психологічний і духовний, насправді. Как? Так, я сподіваюся, що ви нас почули. Дослухаєтеся. Костянтин Разумовський, віцепрезидент Міжнародної академії культури, безпеки, екології та здоров'я, керівник центру екотехнології здоров'я, був гостем нашої студії. Отже, п'ятниця ми переходимо до наступного блоку. Не перемикайте, рекламу мене дуже швидко.